Жили-были старик со старушкой. Была у них курочка ряба. Снесла курочка яичко, острое, пестрое да красивое. Покатилась яичко с полки на полку, на осиновую лавку, на сосновый пол. Мышка бежала, хвостиком махнула, яичко покачнула, а порог стукнула. Тут яичко и разбилось. Тут стал дед плакать, стала баба рыдать, стал курица летать. Загоревал кошка, сел на окошко слезы лить, Загоревал петушок, сел на шесток, Двери захлопали, бараны затопали, Ворота заскрипели, птицы горестно запели. Пошли внучки по поводу, то дело услыхали, ведра изломали, к матушке побежали. Ничего ты, матушка, не знаешь, как у нашей бабушки снесла курочки яичко в острые, пестрые, да красивые. Покатилась яичко с полки на осиновую лавку, на сосновый пол. Мышка бежала, хвостиком махнула, яичко покачнула, а порог стукнула. Тут яичко и разбилось. Стал дед плакать, стал бабушка рыдать, стал курица летать. Загоревал кошка, села на окошко слезы лить. Загоревал петушок, сел на шесток. Двери захлопали, бараны затопали, ворота заскрипели. Птицы горестно запели А мы пошли поводу. То дело услыхали, ведра изломали, к тебе прибежали. А матушка тесто месила. Как услыхала, заголосила, квашню разбила, тесто вывалила. Побежал к батюшке. Ничего ты, батюшка, не знаешь. Как у нашей бабушки снесла курочка яичко острые и пестрые, красивые. Покатилась яичко с полки на осиновую лавку на сосновый пол. Мышка бежала, хвостиком махнула, яичко покачнула, а порог стукнула. Тут яичко и разбилось. Стал дед плакать, стала бабушка рыдать, стал курица летать, загревала кошка, села на окошко слезы лить, петушок, сел на шесток, двери захлопали, бараны затопали, ворота заскрипели, птицы горестно запели. Шли дочки по воду, то дело услыхали ведра, поломали, ко мне прибежали. Я тесто месила, как услыхала, заголосила, квашню разбила, тесто вывалила а батюшка на ту пор рыбу ловил. Как услыхал, заголосил, сеть порвал, рыбку выпустил. Дед плачет, баб плачет, внучки плачет, Машка плачет, батюшка плачет, а курочка куда плачет. Не плачь, дед, не плачь, баба, я снесу вам яичко, не пестрые, не острые, не красивые, да простое. Будьте его кушать, старые сказки слушайте. Кок!